нюансы автомобилей А6, С8, привезенных из Кореи, а у нас уже по ним компетенции довольно большие, потому что с десяток автомобилей звонили, приезжали по тем или иным проблемам. Сегодня о них о всех расскажем. Сделаем, понятное дело, шумоизоляцию, сделаем антискрипт тех деталей, которые бесят владельцев А6, С8, а их здесь довольно много. Почему же так? Сейчас все расскажу. Самое главное, с чего нужно начать, это, понятное дело, шумоизоляция автомобиля. А здесь еще к шумоизоляции добавляется антискрип, потому что, ну, почему-то все автомобили, которые привезены из Кореи, очень сильно бесят владельцев Audi по скрипу.